Ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. Все остальное приложится вам. И если вы читаете выше, то там говорится в контексте о материальных благах. Для нас, как для верующих, искать духовное богатство стоит приоритетным. Но мы не отвергаем материальное богатство. Евреям 11 глава, 24 стих. «Верою Моисей, пришедший в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. И лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христова почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние». Это вопрос приоритетов. Наш приоритет – искать духовное прежде материального.